Ноябрьским утром 1953 года к павильону «Пивоводы», расположенному в районе Куреневки города Киева, потянулись нетерпеливые граждане, чтобы опрокинуть кружечку и снять похмельный синдром. Их ждало разочарование. Павильон был закрыт. Дрожа от нетерпения, один из посетителей заглянул внутрь. На полу в луже крови лежала мертвая женщина. Убитая буфетчица Маргарита Карацупа по прозвищу Королева Марго. Причиной смерти стала глубокая резаная рана на горле. На животе татуировка в виде цветка. Татуировка у женщины в 50-е годы – большая редкость, которая могла свидетельствовать о ее связи с уголовным миром. На полу отчетливый кровавый отпечаток ладони. Слева от трупа букет живых маргариток. Похоже, нападение не было внезапным. Бутылка армянского коньяка, 2 стакана, на одном из которых следы губной помады говорили о том, что убийца пользовался расположением буфетчицы. Она не прятала от него учетную тетрадь, там же лежало несколько некрупных купюр. Смертельный удар не оставил жертве шансов. Рассечение сонной артерии и трахеи привело к быстрой кровопотере. Похоже, действовал профессионал. Во время Второй мировой войны такими ударами разведчики бесшумно снимали вражеских часовых. Сыщики предположили, что совершил преступление бывший фронтовик. Слух об убийстве Марго быстро долетел до ее сменщицы. Она прибежала к павильону. Кто мог убить, не знала. Говорила, что публика у них разная. Есть и бывшие военные, а есть и просто бандиты. Вспомнила случай, как 2 дня назад пьяный посетитель Мишка по прозвищу Моряк требовал у Марго водки. Денег у него не было, и он отдал ей в залог часы. Марго записала долг 100 рублей в тетрадь и предупредила: не вернет завтра, своей вещи больше не увидит. Мог ли Мишка из-за часов убить, женщина сомневалась, но говорила, что, напившись, тот становился непредсказуемым. Посетители павильона рассказали о Мишке-моряке некоторые подробности. Часы получил на фронте как награду за отважные вылазки в разведку. Гордился ими. Поэтому, когда на следующий день протрезвел, прибежал к Марго требовать их обратно, но отдать долг не мог. Буфетчица отказалась возвращать часы. Моряк вскипел, пришлось буквально отбивать Маргариту от озверевшего пьяницы. Марго действительно отпускала товар под залог. Вообще зарабатывала всеми доступными способами. Имела дела с мелкими уголовниками, сужала деньги под проценты, скупала краденое. В тетради должников последняя запись касалась Мишки-моряка. Сменщица обратила внимание, что на блузке убитой нет дорогой броши. Не нашли и дневной выручки, которая обычно составляла около 5000 рублей. Похоже, убийство совершили с целью ограбления. Убийство буфетчицы Маргариты Карацупы профессиональным ударом ножа. Касса пуста. С убитой сняли все ювелирные украшения, в том числе очень дорогую брошь. Подозревается завсегдатай пивной Михаил Гишко, прошедший Вторую мировую войну морским пехотинцем. Его конфликт с буфетчицей тлел уже 2 дня. Причина – наградные часы, которые мужчина оставил у Маргариты в залог за выпивку. В квартире моряка сыщика встретила его жена. Думая, что вернулся ее вечно пьяный муж, она окатила водой одного из них. Чтобы привести себя в порядок, детектив зашел в ванную и обнаружил в тазу замоченную тельняшку со следами крови. Жена объяснила. В четверг вечером она пришла домой с работы и застала мужа мертвецки пьяным. Обнаружила пропажу ценных вещей. В ярости избила Мишку скалкой. Отсюда и кровь. Он попал в больницу в отделение травматологии. Сопоставили время. Когда убили буфетчицу, Мишка уже лежал на больничной койке. Подозрение пришлось снять. В отчете медицинской экспертизы говорилось, что в результате смертельного удара лезвие ножа прошло через пищевод и трахею и не коснулось спинного мозга.
Один из сыщиков вспомнил, как в детстве наблюдал за работой еврейского резняка, забойщика скота, который действовал по всем религиозным правилам, предписывающим мгновенное убийство животного с полным обескровливанием. Но эта информация не вызвала интереса. Таких специалистов после полного уничтожения нацистами евреев в Киеве быть не могло. Зато удалось идентифицировать кровавый отпечаток ладони. Он принадлежал ранее судимому Сергею Кирсанову. Уголовник Кирсанов, увидев правоохранителей, пытался сбежать. При задержании и обыске у него обнаружили часы моряка, серьги и бусы Марго. Не смогли найти только дорогую брошь. Но мотив убийства и без нее был понятен. Кирсанов клялся, что не убивал и про брошь ничего не знает. Признался, что влез в павильон после закрытия, чтобы разжиться деньгами и водкой. Наткнулся на труп буфетчицы, убежал от греха подальше. Но через полчаса Кирсанов решил вернуться. Он сорвал с убитой украшения, забрал деньги из кассы и прихватил несколько бутылок водки. Уходя, поскользнулся на залитом кровью полу, так остался отпечаток его правой руки. Хотел вытереть руку тетрадкой, увидел часы. Экспертиза подтвердила, порванные мочки ушей не кровоточили. Серьги были сорваны через 8-10 часов после убийства. Дальнейшее изучение круга знакомых убитой вывели следствие на ее любовника, инженера-мостостроителя Аркадия Гусмана. Мужчина увлекался спортивным фехтованием, а значит, искусно владел холодным оружием. Оперативники не застали Аркадия дома, но его сосед рассказал, что Гусман 3 дня как не появляется в квартире. До этого сильно поругался со своей любовницей Маргаритой. Любопытный сосед вышел в коридор, делая вид, что звонит по общему телефону. Он хотел рассмотреть ссору во всех подробностях. Маргарита в разорванном халате пыталась убежать от пьяного Гусмана, а тот со столовым ножом кидался на нее. Соседу пришлось вмешаться. Причину гнева Аркадия сосед объяснял ревностью. Скандаля с сожительницей, мужчина обвинял ее в изменах. Во время разговора появился сам Аркадий и тут же попытался скрыться. Ему предъявили подозрение в убийстве Маргариты. Из карманов задержанного достали 3 десятка презервативов. Мужчина объяснял, что об убийстве Маргариты ничего не знает, а пытался убежать, чтобы скрыть воровство презервативов с работы. Сыщики ему не поверили, какое отношение строительство мостов имеет к контрацептивам. Но инженер возразил, при возведении моста Патона через реку Днепр применяет новую технологию. Мост имени Евгения Патона – первый в мире цельносварной мост, ставший одним из символов столицы Украины Киева. Строительство начато в 1940 году по личному распоряжению главы Коммунистической партии Украины Никиты Хрущева. Мост запустили 5 ноября 1953 года. Для его строительства потребовалось 5000 резиновых изделий номер 2. Так в Советском Союзе назывались презервативы. Их использовали для гидроизоляции зарядов при взрывных работах. На день убийства буфетчицы у Гусмана было алиби. До открытия моста оставалось совсем мало времени. Работа шла круглосуточная. Он был на объекте, у всех на виду. Свои постоянные ссоры с Марго объяснял ее изменами. Показал найденную у неверной женщины открытку из Сочи с подписью «Целую, Натик». Сыщики изъяли открытку без особой надежды снять с нее отпечатки. Но им повезло. На глянцевой поверхности нашли фрагменты, которые были сходны с отпечатками на бутылке коньяка. Допросили сменщицу еще раз. Та не хотела говорить о покойнице плохо, но призналась. Марго встречалась с несколькими мужчинами одновременно. Помимо инженера-мостостроителя были полковник, его несколько недель назад перевели по службе в гарнизон на Дальний Восток, и какой-то заготовитель мяса. Фронтовик, не киевлянин, на выходные приезжал, всегда дарил маргаритки. За эту информацию зацепились сыщики. Недалеко от павильона пива-воды цветы можно было купить только в 2 местах – в киоске садового товарищества «Мичуринец» и возле старого Лукьяновского кладбища. Поговорили с торговкой цветами и выяснили, приходил мужчина в выходные за маргаритками.
Он просил цветочницу присматривать за могилой Марка Штерна, одного из немногих расстрелянных евреев, который был похоронен не в общей могиле. Сыщики выяснили, что Штерн до войны был известным резняком, мастером по кошерному забою скота. В киевском павильоне «Пивоводы» утром обнаружили мертвое тело буфетчицы Маргариты Карацупы. Мотивом убийства не могло быть ограбление, поскольку кражу украшений и денег совершил преступник, который проник в павильон, когда буфетчица была уже мертва. Подозрение падает на экспедитора-заготовителя мяса по имени Натан, у которого, возможно, был роман с буфетчицей. Рейд по пунктам приема мяса навел на след экспедитора из Житомира Натана Найшулера. Проверили подписи в ведомостях, написание и наклон букв соответствовал почерку на открытке с видом Сочи. Задержали Найшулера, когда он шел проведать ту самую могилу резняка на Лукьяновском кладбище. Сыщик вспомнил мужчину, тот крутился возле пивной в первый день расследования. В это время в распоряжении следствия оказались материалы суда над начальником Бердичевского отделения гестапо Эрихом Клаппом. Маргарита Карацупа давала по этому делу важные свидетельские показания о массовых казнях евреев в городе Бердичеве. Во время оккупации она работала в столовой немецкой комендатуры, участвовала в сопротивлении. С декабря 1943 по осень 1947 года в нескольких городах Украины проходили судебные процессы, вошедшие в историю под названием «Украинский Нюрнберг». Суды проходили в Харькове, Полтаве, Киеве, Чернигове и Николаеве. На скамье подсудимых в Киеве оказалось 15 фашистских высших чинов. Их обвиняли в карательных акциях против мирного населения, в насильственном угоне людей в Германию, в массовых расстрелах и пытках. Обвинительную речь прокурора транслировали по радио. Преступников казнили через повешение на площади Калинина, который сейчас носит название «Майдан Незалежности» на глазах 2000 киевлян. На допросе Найшуллеру предъявили брошь. Ее нашли в его квартире во время обыска. Она принадлежала убитой Маргарите. Подозреваемый показал, что прежняя хозяйка броши – его мать. Ошибки быть не может. Изделие ручной работы, и вместо одного изумруда было вставлено обыкновенное стекло. В 30-е годы, когда Натан был еще подростком, он выковырял драгоценный камень, чтобы помочь голодающим. О судьбе броши он узнал, находясь на фронте, из письма своей погибшей племянницы. Та писала, что их шантажировала некая мага. Требовала золота, иначе грозилось сдать всю семью гестапо. У этой маги на животе татуировка в виде цветка. Мать Натана отдала все, но мага все равно привела немцев. Натан не думал, что когда-нибудь узнает, кто эта загадочная мага. Но как-то в Киеве зашел выпить пиво в павильон. Он увидел на блузке буфетчицы брошь своей матери. И звали ее все посетители Маргарита, очень похоже на имя мага из письма. Чтобы все выяснить, нужно было познакомиться ближе. Он решил произвести впечатление на женщину. Достал пачку денег и отправил местного завсегдатая за букетом маргариток. Рассказ выглядел неправдоподобно. Как письмо убитой племянницы попало к нему? Задержанный объяснил, письмо сохранилось случайно. Узников перед расстрелом полностью раздевали, одежду отправляли в Германию, но эту не успели. Немцы спешно отступали, детские вещи на освобожденной территории распределяли по приютам. Там и обнаружили в кармане платья письмо с его именем, передали через военкомат. Найшуллер приезжал к Марго несколько раз, не торопился. В очередной приезд он купил коньяк, конфеты, букет маргариток. Выпили, буфетчица полезла с поцелуем. Расстегнув блузку, он убедился, есть татуировка, это она. Достал нож и привычным движением, как научил его резник Штерн, перерезал ей горло. Сорвал с блузки брошь матери и покинул павильон. В связи с делом об убийстве Маргариты Карацупы подверглись проверке факты времен войны. Оказалось, что она никогда не была связана с сопротивлением. Держала у себя в подвале несколько еврейских семей, чтобы путем шантажа отбирать ценности. Затем сдавала людей в гестапо.
Натан Найшулер получил 3 года за учиненный самосуд. Выйдя на свободу, уехал на Сахалин. Там его следы потерялись.